Сегодня я разберу для вас тему ночного кашля. Вспомните, когда вы не можете заснуть из-за приступообразного кашля. Или наоборот, заснув, просыпаетесь от мучительного приступообразного кашля. А у детей этот кашель приводит даже до рвоты. Но этот симптом одинаково часто встречается как у взрослых, так и у детей. Этот симптом не является диагнозом. Он встречается при различных заболеваниях бронхолегочной системы, как хронических, так и острых, в том числе после перенесенной вирусной инфекции. И у этого симптома несколько механизмов развития. Давайте их разберем. Итак, ночной кашель. Но в начале, особенно для тех слушателей, которые не видели наши прошлые обзоры о кашле, я вкратце напомню, что такое кашель. Это не диагноз, это симптом. Это рефлекторный акт, направленный на очистку бронхов в результате какого-то патологического состояния. Поэтому я бы хотел сказать о том, что ночной кашель всегда появляется у больных людей. То есть это состояние, этот симптом, он сопутствует бронхолегочному заболеванию. И я на первое место поставлю такой диагноз, как бронхиальная астма, при которой ночной кашель появляется практически у всех пациентов. И во всем виноват блуждающий нерв – нервус вагус. Дело в том, что у больных с бронхиальной астмой ведущим патогенетическим механизмом развития этой болезни является гиперреактивность слизистой бронхов. Она развивается по разным причинам. Либо это хронический воспалительный процесс, либо это длительная сенсибилизация с развитием аллергии. Но так или иначе, слизистая оболочка, она имеет повышенную чувствительность. И когда мы говорим про блуждающий нерв, нервус вагус, а ночь – это царство вагуса, то есть ночью блуждающий нерв активируется, он начинает стимулировать свое парасимпатическое воздействие. У вегетативной нервной системы есть симпатическая и парасимпатическая нервная система. Вкратце отступлю. Симпатическая нервная система разгоняет, парасимпатическая тормозит. Но так или иначе, ночью активируется действие блуждающего нерва. И нейроны, ветви блуждающего нерва, иннервирующие дыхательные пути, ночью выделяют такие нейромедиаторы, как ацетилхолин и некая субстанция П. Вот эти медиаторы, нейромедиаторы, вызывают спазм гладкой мускулатуры бронхов. То есть возникает обструкция, сужение бронхов. Обструкция приводит к гипоксии, то есть меньше кислорода попадает в ваш организм, и кровь обеднена количеством кислорода. И для кашлевого центра это посыл. Происходит стимуляция кашлевого центра, который заставляет вас покашлять для того, чтобы прочистить бронхи. Организм не понимает, по каким причинам вы плохо дышите. Поэтому он включает вот этот защитный механизм продувки, прочистки бронхов. Но от одного кашля бронхообструкция не уходит. Поэтому за ним следует следующий кашлевой толчок, и следующий, и вы начинаете закашливаться. Возникает приступообразный кашель, который сбивает дыхание, еще больше нарушая ритм дыхания, еще больше усугубляя состояние гипоксии. Есть еще один механизм развития ночного кашля у больных с бронхиальной астмой и таким заболеванием, как хобл. Дело в том, что при таких заболеваниях в просвете бронхов образуется мокрота. Она может быть слизистая, гнойная, не принципиально. Мокрота должна выйти. Для этого есть механизм так называемого мукоциллярного клиренса, или его еще называют мукоциллярный эскалатор. Это такие реснички, которые снизу вверх поднимают эту слизь, мокроту кверху, потом вы начинаете выкашливать. Но, естественно, когда бронхи здоровые, и вы вдруг заболели бронхитом,
то та мокрота, которая образовалась вот в тот случай, когда вы заболели, она, конечно, легко поднимается, вы выкашливаете. Но люди, страдающие хроническим заболеванием бронхов, они испытывают нарушение мукоциллярного клиренса. Реснички недостаточно активны. Это первое. Мокрота при патологическом состоянии, она более густая, она вязкая. И эта мокрота трудно продвигается кверху. Поэтому, когда вы находитесь в горизонтальном положении, естественно, под силой и тяжестью, мокрота, она стремится вниз. И в горизонтальном положении вы ее плохо откашливаете. Вы ее будете откашливать, но она будет застаиваться в ваших бронхах. Поэтому в любой момент, если врач захочет послушать больного, страдающего бронхиальной астмой или хобл, и мы его послушаем, то при спокойном или форсированном выдохе мы всегда услышим хрипы, которые свидетельствуют о наличии мокроты. То есть мокрота у таких больных в бронхах присутствует всегда. Она не может, допустим, с утра до обеда вы откашляли и все, и ходите дальше с чистыми бронхами. Эта мокрота опять образуется, опять. Она густая, она плохо эвакуируется. Теперь вы ложитесь в горизонтальное положение. Что происходит? Мокрота все равно стремится к выходу, потому что реснички мукоциллярного клиренса, они продолжают, хоть и плохо, но они продолжают двигать эту мокроту к выходу. Так вот, движение мокроты раздражает кашлевые рецепторы, которые посылают сигнал в кашлевой центр, и вы начинаете закашливаться. Опять же возникает приступообразный кашель, потому что за один кашлевой толчок вы не можете выкашлять весь объем мокроты, так как у таких больных, хронических больных людей этой мокроты много, и она находится по всей поверхности бронхов. Вот таким образом, за счет движения мокроты в горизонтальном положении, может усиливаться ночной кашель. Еще один механизм развития ночного кашля у больных с бронхиальной астмой или хобл в лежачем горизонтальном положении расслабляются большая часть мышц грудной клетки, которые участвуют в экскурсии грудной клетки. Что такое экскурсия? Это движение. Вдох, выдох, вдох, выдох. Сами по себе легкие не могут дышать. Конечно, они имеют некую эластичность, которую создает сурфактант. Но этой эластичности недостаточно для того, чтобы легкие сами дышали. Поэтому нашими легкими управляет грудная клетка, а точнее мышцы грудной клетки, которые непроизвольно сокращаются, расслабляются. Поэтому, когда мы ложимся, если вы обратили внимание, особенно это касается здоровых людей, у нас не только урежается пульс, но у нас урежается частота дыхательных движений. Человек дышит глубоко, но редко. То есть некоторые мышцы, которые включаются в экскурсию, они расслабляются. Но речь идет о здоровых людях, у которых бронхи никак не заужены. Там нет отека, там нет воспаления, там нет мокроты, там нет спазма гладкой мускулатуры бронхов, которая суживает просвет бронхов. Поэтому здоровым людям в лежачем положении совершенно комфортно и спокойно дышать, потому что той экскурсии, пусть и с меньшей силой, достаточно для того, чтобы насытить свою кровь кислородом. Но у человека с обструкцией, страдающей бронхиальной астмой или хобл, имеется сужение бронхов, и там мокрота. Соответственно, для того, чтобы протянуть воздух через суженные бронхи, требуется больше механики, а мышцы расслаблены. Поэтому такой пациент начинает испытывать гипоксию. И кашлевой центр, опять же, регистрируя гипоксию, заставляет прокашляться, потому что кашель – это акт, направленный на очистку бронхов, и человек закашливается. Наверное, многие из вас вспомнят, особенно среди астматиков, что в период обострения приходится спать сидя, потому что сидя легче включить дыхательную мускулатуру. Или состояние ортопное, когда у астматика в период сильнейшего обострения, в приступ, ему трудно дышать, он садится в это положение, он наклоняется вперед, у него поднимаются плечи,
он расставляет руки, и он как бы всеми силами включает мускулатуру для того, чтобы продохнуть через суженные просветы бронх. Поэтому многие пациенты вынуждены в период обострения спать сидя, так как в горизонтальном положении их мучает кашель и удушье. А удушье провоцирует как раз-таки блуждающий нерв, который секрецирует ацетилхолин и субстанцию, которая вызывает бронхоспазм. У нас на канале есть хороший обзор про одышку удушья. Я часто ссылаюсь на это видео, поэтому обязательно его посмотрите. А следующий механизм развития ночного кашля никак не связан ни с бронхиальной астмой, ни с ХОБУ. И такой кашель может развиться у людей вполне здоровых, но перенесших недавно ОРВИ, острую респираторную вирусную инфекцию, которая осложнилась кашлем. И все бы ничего, но кашель возникает по ночам. Замечено, что у таких людей часто диагностируется пневмония. Механизм развития ночного кашля при пневмонии до сих пор точно не ясен. Но среди таких пациентов, которые после перенесенной вирусной инфекции начинают кашлять, и кашель продолжается даже ночью, не только днем, часто ставится диагноз пневмонии или бронхопневмонии. Поэтому старые пульмонологи даже так говорили: бронхи кашляют днем, а легкое кашляет ночью. То есть если у человека бронхит, он будет кашлять днем, а пневмония, то есть воспаление легочной ткани, вызовет ночной кашель. Будьте осторожны, если есть такой ночной кашель после перенесенной вирусной инфекции, то таким людям нужно обязательно обратиться к врачу для того, чтобы провести полное обследование. В первую очередь, не только анализы крови, но и рентген грудной клетки. Следующее состояние или даже заболевание, которое может и не связано, и связано с заболеванием бронхолегочной системы, это ГЭРБ – гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь, а простым языком это рефлюкс. У нас есть обзоры про рефлюкс, но я вам коротко объясню. Рефлюкс – это заброс желудочного содержимого, кислого желудочного содержимого в гортаноглотку. Особенно этот факт наблюдается после переедания на ночь. Естественно, когда человек с полным животом ложится спать, а у него есть гастрит, или правильнее назвать гастродуоденит, при таком заболевании всегда будет несостоятельность сфинктера. Напомню, сфинктер – это такой клапан, который разделяет пищевод и желудок. Желудок в виде мешочка, а клапан закрывает это пространство. То есть, если даже провести такой эксперимент, человека перевернуть, повесить за ноги и дать ему скушать коржик, он его съест и даже не подавится, и проглотит, потому что перистальтика работает, она все это поднимет. И из желудка ничего не высыпется, потому что работает сфинктер. Сфинктер плотно закрывает желудок и разграничивает его от пищевода. Но это в случае, когда мы говорим о здоровом человеке. Часто современные люди не могут быть здоровыми по желудочно-кишечному тракту, потому что в первую очередь это стрессы. Это нервное перенапряжение, это переутомление. И вот эти причины являются частой причиной гастродуоденита. Вторая причина – это питание, это некачественные продукты питания с содержанием консервантов, красителей, вкусовых добавок. И опять же это переедание, особенно на ночь. Когда человек ложится, то вот это все начинает ему туда забрасывать. Таким образом, вот это кислое содержимое желудка, попадая в гортаноглотку, вызывает некий такой химический ожог гортаноглотки. А если содержимое, испаряясь, попадает в трахею, возникает токсический хронический бронхит. Естественно, испарение кислоты раздражает слизистую оболочку гортани, трахеи, кашлевые рецепторы, и появляется кашель. Кстати, у таких людей кашель может появляться и в вертикальном положении. Если рефлюксная болезнь выражена
и сфинктер не закрывается плотно, то просто банальные испарения кислоты, которые поднимаются по пищеводу, я вам покажу на картинке. Вот позади трахеи, позади гортани находится пищевод. И испарения кислоты, поднимаясь по пищеводу, они при вдохе вдыхаются через гортань в трахею. Человек фактически дышит такой газовой смесью, состоящей из кислорода и паров кислоты, которая вызывает также химический ожог, токсический химический бронхит, и это может приводить к кашлю. Ну а таким пациентам, естественно, нужно лечиться у гастроэнтерологов. Ну и в заключение хочу сказать о том, что ночной кашель – это довольно такой коварный симптом, который может предположить наличие таких заболеваний, как бронхиальная астма, хобл, пневмонию после перенесенной вирусной инфекции и рефлюксную болезнь желудка. Поэтому, если вас беспокоит этот симптом, это не просто проходящий малозначимый симптом, это симптом, который встречается только у больных людей. А значит, вы должны принимать меры, проводить диагностику, обращаться к врачам. А я желаю вам крепкого здоровья.